Милый. Милый! А, что? Разбудил? Да, прости, милая, я не знаю, почему я храплю. Это называется апноэ сна. У тебя во сне на пару секунд останавливается дыхание, язык проваливается вглубь гортани и перекрывает дыхательные пути. А это опасно? Само по себе апноэ не опасно, но вот его последствия – да. Когда ты храпишь, ты никогда не погружаешься в глубокий сон, то есть ты не высыпаешься, на следующий день ты разбитый, усталый и можешь, например, попасть в аварию на дороге. Ну, дай мне какую-нибудь микстурку, примочку. Апноэ действительно лечится, но только не народными методами. Если ты и твои близкие тоже храпите, обязательно обращайтесь к врачу. Это не та проблема, на которую можно забить. Запишусь завтра, а вы оставайтесь с ней. Кто вам еще такое расскажет?